Он не любил блеск пафосных речей, базарных склок, и избегал он драки. Он жил в плену у собственных страстей. Его любили кошки и собаки. Он говорил: «Я драться не могу, не потому, что слабый и трусливый, а потому, что своему врагу боюсь ущерб я причинить непоправимый». Он понимал, куда ведет его тропа, но лишь в угаре пьяном мерзость забывал, а также знал, что на отсрочке смерть скупа, и каждый день, как день последний, проживал. Любил я с ним подолгу время проводить, петь под гитару с рюмкой, без закуски, и до утра о чем угодно говорить, и подпевать ему про барышень французских. На все всегда он находил ответ. Его любили старики и дети. Вчера его мы проводили на тот свет, осиротев на одного на этом свете. Он не припас на этот день себе свечей. Был его век жесток и скоротечен. И в этот день без блеска пафосных речей по нем друзья в церквях поставят свечи. Друзья уходят, их не возвратить. Лишь время от потери шрам залечит. И надо так, друзья, свой век прожить, чтоб кто-то по тебе поставил свечи.